Так, ну что ж, мои дорогие друзья, рад вас сегодня приветствовать. И сегодня у нас с вами целая пачка видосов. Кого деда, запомни меня. Собственно, у нас там еще на самом деле, ну, достаточно видосов. Ну вот, сейчас пачечку с вами и глянем. Поэтому, друзья, давайте подготовьте себе чаеху, возьмите себе что-нибудь вкусненькое и погнали. Собственно, первый видос у нас «Желтый ветер». Я извиняюсь, ты босс, да? У нас сегодня будет, кстати, я думал, пак из видосов по 5-й части, потому что мы как раз их не трогали особо. Там жаба отсиженная такая. Как уйти от ножа. Ы. Алло, Джотара, я выследил босса мафии. прикольно. А зачем? Ну, чтобы забрать у него стрелу. Забрал? Нет, съездил в Египет за другой. Красавчик. Кстати, съездил. Я теперь на инвалидной колеснице передвигаюсь. Сможешь с фондом спидвагона насчет протезов договориться? Встреча с боссом прошла не очень удачно. Посмотрите, что они сделали с моим мальчиком. Чего? Алло? Алло? Бля. Джотара, блять! Придется Да. действовать сам. Сука, вдумайтесь, во время второй части, когда Джозеф еще был молод, у Страйкхэма, сука, каждый раз его имя не могу запомнить, у него был протез, у него не просто протез руки, у него буквально было кибертело. Маму. Я ждал таких, как вы. Вы ведь собираетесь выяснить личность босса? Нет, а что? Кто это? Ну извините тогда. Я ждал таких, как вы. Вы ведь собираетесь выяснить личность босса? Нас отследили! Как он узнал? Неужели? Джорна, отключай! Да сука! 15 лет этой хуйней занимался. Видимо, придется звонить Джотара. Блять, переоделся. Алло, Джотара, приезжай. Мы должны уничтожить босса. Кого? Босса мафии, я звонил тебе 15 лет назад. Забыл, что ли? Ты ебанулся? 15 лет назад мы с тобой еще не были знакомы. Да? Ну, может, и я забыл. А может, и кое-кто другой. Неважно. Пригоняй в Италию! Италия? Я перезвоню. Бля, охуенная. Приходи на стрелу. Коичи, ты еще в Италии? Нужна твоя помощь. Да иди ты нахуй, Джотаро-сан. Не понял. Я говорю, меня опять обокрали. Пришлите мне еще денег, Джотаро-сан. Я буду ждать вас в Колизее. Джотара, срочно гони в Колизей. Встречаемся через 2 часа. Как я за 2 часа из Японии... Дед! Бучелати, я спрашиваю, что это за парень рядом с тобой? Это Триш, дочь босса. Бля. Пиздец. Да, я Триш. Извиняюсь тогда. Ты совсем долбоеб, что ли? Ты! Я извиняюсь, ты босс, да? Да. Я поищу Бучелати. Аэросмит! Ебать тут. Наранча. На ранча, да, на массе. Я чуть биста хотел сказать, чуть не ёбнулся.
Если хочешь стать моей подстилкой, спустись на 2 ступени. Если же хочешь умереть, поднимись на 2. Тумстен отсталый? Кажется, разлагающийся Бучелати сейчас представляет большую опасность, чем ты. Но так уж и быть. Убью тебя. А что у него за первым. книга, типа цитаты Дива? Если хочешь, Злой дух ступеней, я понял. спустись. Бучелати сейчас представляет большую опасность, чем ты. Но так уж и быть. Убью тебя первым. Что? Что? Спустился. Значит, хочешь стать моей подстилкой? Как? Джотро его опустил. Ты проиграл только по одной причине. Блять, пиздец, у меня, сука, зависло в тему. Алло. Так, бля, я узнаю, чем она Да у закончится. него инсульт! О май гад! Бесполезно. Кин Кримзон. Что бросено? Саварда! Невозможно! Как босс мог проиграть со своим стендом? Важен лишь результат. Да, легчайшая. Охуенная режиссура. Босс позвонил на кал. Алло, босс? Дупио, ты надел сетчатое трико под свитер, как я тебе поручал? Да, босс. Мне разослать этот приказ остальным членам организации? Нет, мой Дупио, это только для меня. Сетчатое трико, это... Не, подожди, стоп, это же его татуировки. Вы хотели сказать для меня? О, Нет. пох- Не хотел. Или у него реально там... Кто? Я не понимаю, чего тебе? Не думал, что именно дьявола доберется сюда раньше. А, ебать, он реально Приблизился какую-то очень хуйню еще Очень одел бы серьезно, сверху. брат. А, ебать, реально сетчатая хуйня. Ну и да, и татуировки у него. Охуеть, я как-то его не всматривался и не вдумывался, что у него какая-то сексуальная маечка. Топик чисто не. Тебе нужно? Рано, Дупио, переигрываешь. Босс, а у меня и вправду есть... Кто? Я не понимаю, чего тебе нужно? Рано, Дупио, переигрываешь. Босс, а у меня и вправду есть стенд? Эй, не называй меня боссом, Допио. Он мог услышать. Сделай вид, будто ты оговорился. Что ты делаешь, Допио? Босс, я не знаю, как должен себя вести человек, который оговорился. Скажи, как Ризотто реагирует? По его виду можно сказать, что он заподозрил тебя. Я бы не стал ничего говорить про его внешний вид. Уебать мой. Довольно. Передай боссу, что кое-что я начал подозревать. Ну вот и выдал наличие у себя стенда, повернувшись на звук мотора Аэросмит. Но ведь это был никакой не Аэросмит. Это был War Thunder. Ошибаешься, Допио. Это рычит чей-то старенький ноутбук, который уже не вывозит новинки, но новый сервис облачного гейминга Ебать! MyGamesCloud позволит запустить популярные Пиздец. игры даже на слабых ПК в Я в 4К и со ахуе. 120 FPS. Например, он мог бы открыть Elden Гений. Ring и с комфортом отправиться в бесконечный цикл убийств боссов. Можно открыть любую игру из своей библиотеки самого популярного лаунчера. Сервис не требует Гений. дополнительных покупок, к тому же не придется Охуенная тратить
время на Интеграция. закачку тонн патчей и обновлений. Запустил и играешь, сохраняя ценное место на жестком диске. А для запуска игр на смартфонах существует Android-приложение. Геймпад или клавомышь даже не нужны, ведь там есть встроенный виртуальный геймпад. Твой ПК настолько медленный, ризотто, что постоянно Enter Sandman. Тогда переходи по ссылке в описании и качай My Games Cloud, и тебе будет nothing else matters. Допустим, только было в тебе кое-что притворное. Во время танца ты рефлекторно спрятал фотографию под подошву. Покажи мне, что на ней, и я уйду. Босс, что мне делать? Слушай внимательно. Алло, босс? Алло? Блять, куда я нажал? Чуть-чуть в руку насрали! Что это, блядь? Эй, пацан! Возьми листок. Приходи к нам в школу итальянского. Не понимаю ты. А, ты местный, итальянец. Спагетти, белиссимо. Понимаешь меня? Не нужно тебе это. Для тебя у меня фото. Не, это, фотографию. Вот. Ищу босса мафии. Фото Дона Корлеоне? Ты конченый? Нет. Постой, Допио. Этот человек каким-то образом смог подобраться к моей тайне. Хотите сказать, он знает, что вы босс? Ебать. Джотаро-сан, Джорну Джованну найти не смог. Нашел Джордана. Вышло 15 тысяч. Дайте денег. Бля, Джотаро-сан! Джотаро-сан! Или кто это? сука. Заебись. Ух. Ладно. Может быть, ты никак и не связан с организацией. Тут неподалеку школьники играют в футбол. Возможно, мафия — это они. Погоди. Кто ты такой? Я чеченец. Меня зовут Алан. Босс, кто это был? Ризотто Нера, предатель. Он состоял в нашей организации до момента, Ой. пока не начал копать под меня. Подожди, Я стоп, я думал, не пока успел не дочитать до спрыгнул конца. Стой. Скалы. Босс, кто это был? Ризотто Нера, Он же решил, что предатель. увлекается Он собиранием состоял в пазлов нашей из- организации до момента, пока не начал копать под меня. Пиздец. Я думал, пока не спрыгнул со скалы. С натяжкой. А почему Ризотто не знал меня? Босс, я состою в организации. Это я... Конечно. А в какой, блядь? Это я и хочу выяснить. Я провел расследование. Школьники никак не связаны с мафией. Связаны теперь с паяльником в жопе. Из плюсов для тебя, паяльник у меня только один. Из минусов, про школьников я напиздел. Босс, наш наркотрафик рискует оказаться под угрозой. Без паники, Допио. Вспомни о способности, которую я одолжил тебе. С эпитафией ты сможешь видеть будущее на 10 секунд вперед. Удиви его. Загадай любое число от 1 до 1000. Ну? Босс, я увидел будущее. Следующие 10 секунд он просто молчал. Как мне узнать, какое число он загадал? Спроси его и скажи до того, как он ответит. Какое число ты загадал? 148. Сука! Погодите, босс, он исчез. Я больше не вижу его. Используй эпитафию. Спроецируй будущее на своих волосах. Босс, как мне видеть? О чем ты, Допио? Что тебе показала эпитафия? Благоприятный день для творческих начинаний, однако Что ты несешь, Допио? Импровизирую, босс, я нихуя не увидел, мне волосы въебало задуло. Подними волосы, Допио, и посмотри еще раз. Ну, что ты увидел? Волосы. Уёбак! Принцип работы моей способности! Ты его понял? Да не в этом дело, босс. Нет, не понял. Но Ризотто, кажется, как-то связан с невидимостью. Кое-что мне удалось разглядеть. Через 10 секунд Ризотто будет расчленен на части. От него останутся лишь кисти, лицо и торс. Кто здесь самый главный анархист? Кто здесь самый А, это все. Это все. тебя магазин? Виталика! Say your praise, little one, don't forget my son. Нет, Допио, не думаю, что он заказывал песню. Он призывал свой стенд. Я думал, название его стенда Кукрыниксы. Ой, Допио, не все школьники внизу скалы поняли твою отсылку. Не понял. Ладно. Зачем ты за мной ходишь? В
мире Тайвата, где постоянно бушуют стихийные Что, силы, что вы ты рассказываешь? Ну, Блять, это Genshin опять Impact. реклама. А эти свое Так может путешествие... ты сначала начнешь? Я рассказывал, ты не останавливался. Ладно, Genshin Impact — приключенческая ролевая игра с открытым миром, в которой вас ждет Бля, волшебный охуй. путь. Колеса Охуй, скользят не по интеграция. проемную Куки Си. Ходи по ссылке и используй этот промокод, чтобы... И полтора 15 июля! Алло, Скажи код с обратной стороны карты. 148. А зачем? Адьос, малоумный. Твои деньги пойдут в фонд помощи безногим ветеранам франко-мафиозного сражения. А номер карты какой? Пошел нахуй. Я не могу уходить. Нихуя себе, ты гонщик? Можно автограф? Нет, меня зовут Жан-Пьер. Жан-Пьер? Ты из Вьетнама? Ноги там же? Жан-Пьер Пальнарев. Я не договорил, ты звонок прервал. А, я случайно. Думал, тест на робота просит указать велосипеды. Так ты француз? Я не отключался. Мне телефон в рот упал. Погоди, ты на кладбище? Плита сзади тебя. Ты пришел к нему? Нет, я здесь сортирую конфеты по оттенкам. А, Джотара, ебать, могила. токийский. Ты был знаком с этим человеком? Как он умер? Ну, можно сказать, он застрелился. Выебывался реакцией староплатины и не поймал пулю? Не, его стрелой убило. Он не смог увернуться от выстрела, сделанного из средневековья? А ведь когда-то мы с этим человеком спасли мир от Дио. Чем этот Дио был опасен? Ну, он заразил одну мать и подситов в паре человек. То есть вы его просто помыли? Нет, Джотаро убил его ударом в ногу. В твою? Да ты заебал! Сдались тебе мои ноги! Сдали французский. Ладно, хочешь, я буду шутить про твои гейские наклонности? У меня нет гейских наклонностей. Как и ног. Ты кто? Я Джотаро Такис. Клубень. Клубень. Ты... Что делаешь? Карету выбираешь? Джотаро? Мне сказали, Ой, что ты бля. умер. Было дело. Но на такой случай фонд спидвагона держал копию моего тела в капсуле. Как думаешь, что делали с этой копией, пока ты не существовал? Нахуй ты это сказал? Черти, закопали прошлое тело вместе с костюмом. У меня ведь там зажигалка козырная лежала. Как-то в киоске вместо сдачи дали. А что с артом? Бля. Ты псих? Ты нахуя лягушку лопнул? Разве это не ты ее атаковал? Каким образом? Моя способность — это невидимость. Ну, лягушку я видеть перестал. А где телефон? Откуда? Откуда звук? Алло, босс? Какой код с карточки? Ты как сюда дозвонился, шизой? Босс, где вы? Я какаю. Куда какаю? Босс, помогите! Но я уже сел, допио! Тупая Босс, хуйня. эпитафия показала будущее. Меня разорвет через 10 секунд. Что ты сказал, допио? Живо уходи оттуда! А я уже чувствую, как его атака лезет из меня. Это не она. Я увидел продолжение будущего. Босс, ни в коем случае не появляйтесь. Виталика! Ты не такое, как в начале. Из тебя так и прет самоуверенность. Допио, момент, увиденный тобой. Я сотру его своей способностью. Запомнил? Я Энцо Горлуми, ты Доминик де Коко. Я не хочу Доминик де Коко. Да неважно, как Мне тебя не будут. нравится Доминик де Коко. Просто подойди уже к ним. Почему я? У тебя площадь меньше. В случае атаки у тебя больше шансов выжить. Там еще и атаки будут. Иди сам. Пошли вместе. Эд, мадемуазель. Его Доминик де Коко зовут.
Мадемуазель, у меня фотографию. Босса мафии не видели? Сука, бля, это было охуенно. Пока не поздно, я скрылся прямо в ангелы шесть. Like a rolling stone, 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 like a rolling stone. Ух, да, это было хорошо. Фух, не, нормально, заебись. Вот первая, она еще такая, ну, первая, она достаточно старая. Вот, эти чуть-чуть поновее будут. Вот, сука, ризотто и дьявола, это прям охуенно было. Заценил, лайк поставил, поугарал. Вот, что еще нужно, собственно, для счастья. Вот. В любом случае, друзья, давайте мы с вами увидимся в следующих роликах. Запомни меня. Вот, ну, а пока. Пока.